Людей які розмовляють, почекайте, дослухайте, все ж таки маєте терпіння. Я чув звідти і звідти, що ви зі мною виїжджаєте в мовою, для того, аби не провокувати конфлікт в нашому ділянці. Державний, перш за все, і в столиці України. Вибачте, чому зараз ви зараз спілкуєтесь з російською мовою? Поясніть мені, будь ласка, Як? якщо вам важко, то ви скажіть, будь ласка, не посилайте мене у людні місця, я ще не вивчив українську мову. А в нас заборонено спілкуватися російською? Ні, Ні заборонено. не заборону, а державна судово. Офіційна державна держава. Але можна я камеру прокоментую. Хай далі я виконує співала. Але коли збираєтеся говорити, чи хочете послухати мужчини, я взагалі. Коли, Ой, О, так, Cai, Мужчини, ви йому сказали, все yes. добре, не я я не він прийшов. Від їх виходить обов'язки, вибирати країни поліції. На що заборонений? Він сам прийшов до нас. і зник А ви задаєте провокаційні питання? 70% це моя ошибка, то що я не вмію, досконало не вмію розмовляти. <звісності> десь якісь десь ошибки. Ні, якщо я себе на ясві вовную, от серце, серці. Я мені приятно, яким Я та отакі. У голову я розумію. І розумію

взрывоопасных предметов, запрещенных предметов. Сейчас самое главное да, – это, это наша, наша <соединяя> задача. Потому что те, кто с той стороны стоят, милиционеры, одно ну, дело, наша, здесь ваша безопасность. Потому что могут быть много провокаций. Сейчас у нас война с Россией. Приедет, провоцировал, бросил, вот вам, пожалуйста, И, люди, и, и будет <соединя> такой на, на, обстановка. Поэтому наша задача чтобы сейчас максимально обезопасить. Я не говорю, что это на 100%. Я не говорю, что это у нас получится. Но максимально безопасность. Поэтому безопасность. Скажите, возле Верховной Рады сколько сейчас находится патрульных? Патрульных возле Верховной Рады? Смотрите, у меня ограниченное количество, у меня еще ограниченное количество, поэтому у меня еще люди есть в городе, машины в городе. Сейчас у меня 18 машин в карьере, и, соответственно, около 50 человек. А те, которые бросали гранаты, уже задержали да, крайне... uh, У меня нет такой информации о криминальной милиции. <связывая> Скажите, пожалуйста, сколько всего задержанных? Я не имею такой информации о криминальной милиции. Не имею. Раненые среди полицейских? А питание у вас? Да. Там ходит дядька в униформе. Да. Да. Что у него в мешке? да, не Лицем, да. Що в нього в мішку? Скажімо, що у мішку питаю, він підпис. Що мішку? Давайте, давайте не будемо сперечатися. Нам перевіряли, Якщо ви перевіряли, то що в нього в мішку не будемо сперечатися. Давайте те, ми, ми, що, що нам потрібно було провести. Все, давайте оце ми зробимо. Зараз всі організовано звідси йдемо і все. Давайте ми вас опровіді. Ребята, все давайте рухаємося, розходимося разом, якось там ланцюгами. По одному, по десять, по пять, все. Прикинь, потом, короче, я Он прав на 100% по поводу языка прав на 100%. Я обязан. А вы должны понимать, что если прийти. Ну пришли, потому что защищать. Скажите, да, можно на русском, вы понимаете воду. на русском? У меня к вам вопрос. No. Я снял видео такое. Mm -hmm. Полисмены подняли бабушку старенькую, которая плохо была, Она прилегла на лавочку. Mm -hmm. Они сказали, что это нарушает человеческую гидность. Вот это такое видео. Вот этот человек сказал. Mm -hmm. Вот здесь все прекрасно слышно. Послушайте, mm -hmm. очень внимательно. Я вам покажу следующее видео. Бабушка сказала, что она вас боится. Ребята, почему так происходит? Почему вы новая полиция, Ребята, ничего не ребят, происходит? Да. Вот у да. меня такой вопрос. Раз есть есть да. Разные ситуации. Это, это просто в... в этой ситуации мы разберемся, за которые живем с патрульными хамами. Хамамы да. и тому подобное. Это все таки не... наши бабушки. Мы, их, мы их защищаем. Мы их, я вам даю слово. Я да. разберусь да. в этой ситуации. Хорошо. Даю слово офицера. Разберусь. Спасибо. И в этой ситуации это будет... Это для вас. Да. Для меня. Да. Мы это этого не скрываем. Да. да. У нас идеально, ребят, отбор. Это да, все это зависит разлюбили. от людей, которые приходят к нам в полицию. Люди приходят разные. Ну, их Почему не приходят? Ребят, ну, вас Ведь много денег выделяется. Люди бедные, посмотрите. Это люди человеческий бедные. фактор. человеческий, фактор, человеческий фактор. Три месяца. Да. Время нужно было сделать, мы делаем. Но, но есть технологический ну, Но отбор, в целом, вот это единицы, а в целом. Единицы. Это, а центр, это центр города, уважаемые. Центр, я, это центр я понимаю. А в центре они города они можно, можно поставить элитный Не, пожалуйста, дайте. Я понимаю. Все прекрасно. Центр города. Киев, это Это должно быть одинаково. Все, кто, все, кто, было разобрано по поводу ситуации там, по поводу да. А, да. людей там, кто, да. без да. местного жительства, да, это да, а, было, было на ситуация, да? было, да. на да, ситуация. Да, да. Мы в этом каждом случае мы разбираемся, граждане, ребят, да? каждом Сейчас собираемся, мы сейчас. Все Я все там, прошу там, прощения, вы могли бы вот ответить на звонок, пожалуйста? Слушай, это это да. мой да. друг, вот, вот только а что было. за много информации. Да, да. Ну, ж, общайтесь, вот здесь полиция. есть вот здесь вопрос. А, так они никогда вот не закрыты. Ребят, ну, можно обращаться. Ну, это, я да. понимаю, прекрасно. Да. Никак наш... нет. У вас я есть? А, ребят, ну это да, полиция. А где? где, вы находитесь? А а а Арсенальная? Все, а я выдвигаю. А а я, я, я не спрашивал, ребят. Спросите, вы здесь есть. хорошо. Арсенальный, <свят> да? Вы знаете, Происходит? только что по молодому человеку Слых глаз выдавить. выбили. Я На видеокамеры запишите, кто это бросил камень и посадите его в тюрьму. Арсенальную прокуратуру писать. А прокуратуры у нас нет. Нету, ребят. Нету. давай, поехали, там, короче, Нет. Я к полиции, к что А, командиров давай не персональный, да, не безопасно, понятно? Дай мне пару человек. А Где-то туда под арсенал. Алеш, есть. А? Где мои?